Ребята, первый раз выехал в лес покопать. В лесу нашел вот такое дерево, яблоня. Они тут в ряд идут. Вот тоже яблоня, короче. Выкопал только что какую-то, походу, или монетку, или что-то. Похоже на 1 копейку СССР. Такой сигнальчик. Вот какая-то штука. Похожа на 1 копейку. Не знаю. Но тоненькая вообще. В лесу не фокусируется. Сейчас помою, ребята, покажу. Ребята, что-то лысая, прилысая. Похоже на серебро. Не знаю, там что-то чуть-чуть просматривается. Непонятно что. В общем, не знаю, что она такое. Монета, не могу сказать. Мы втроем копаем. Ребята ушли в лес куда-то туда. Сейчас пойду их догонять. Ребята, пока ничего нету. Вот смотрите, что я нашел. Дерево с кизилом. Красненький. Давайте попробуем. Класс, ребята. В лесу такие классные штучки растут. Чуть-чуть не доспел он, но вот это вот доспело. Ну да, вот это хорошее уже. И валом тут ее, смотрите сколько. Круто. Все, погнали дальше. Мы в гору идем, короче, туда. Поляну ищем покопать. Что-то полян не было. Тут вот поляна была. Черные сигналы одни. Идем по лесу дальше. Ребята, думал, ежик сидит. А ну, мух. И таких мхов много, ребята. Гляньте. Как ежик. Ежик, да? Прикольно. Думал, чуть не наступил. Думал, сейчас на ежика чуть не наступил. Оно не ежик, мох какой-то. Так, он еще, комрад, поднимается. Там где-то. Угу. Ну что там есть? Ясно. Все. Продвигаемся дальше. Так, копаем тут с эквиноксом. Сигнальчик у нас. $18, 19. Что будет? Гильзач. Ого, глубоко, да? Не, выкопал. Выкопал. Какая-то. Пенчик. В прямом эфире. Что это такое? А, осколок, да? Я много таких осколков находил. Короче, осколок какой-то. Все, копаем дальше, ребята. Да? Деус у нас пульку поймал. Да не, это старая какая-то вообще. Пулька. Зацепил я вот такой сигнальчик прям наверху. Гильзач такой лежит. Глянь, гильзач какой. И ты нашел, да? Ух ты, прикольно. Давай тут надо полазить. Может еще что-то. Это не тут нашел. А, не тут? Тут я вон что-то. Это что такое? Не знаю. Зубочистка того времени. О, гильзач какой большой.
Сейчас поищем тут еще. Выкопал еще один гильзач. Но это с двухстволки. Какого калибра? 12-го калибра, короче. Гильзач. Все, идем дальше по лесу копать. Что-то монет нету, ничего нету. Ну, хоть гильзачи есть. И то уже приятно. Нету у нас сигналов. Что-то вообще ничего нету. Опять нашел дерево с кизилом. Сейчас, короче, нарву детворе. Они не знают, что это такое. Пускай попробуют. И мы возвращаемся уже обратно. Не знаю, если что-то еще будет, ребята, покажем. Друзья, что-то выкопал. А это с сапога подкова, короче, наверное. Ручной работы. Вот так. Возвращаемся уже к машине. В общем, с находками не акти.